Выходим, выходим, выходим. Опа, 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 опа. давай бегом, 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 Вот там ты должен быть. Походки, кипятку, спасибо.

Да. Да. Что, Телевые, да, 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 что сука, нормально? Быстро! Убери сволочь, блядь, разберем! Убери сволочь, блядь, Сука, блять. собаки, а ваще! Лохи! Бебе по вашей голове не выжигают! Лохи начнется по Сумасштаб! Давай, ребята! А вот тут карьера! Там вот тут карьера! Верни, вверни! Давай! А он на ногу <просу> сбегал! И что, не вверни! Ее, ее, ее! Все, ее! Сей! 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 Давай обійдемо нам. Відпохуть, це Тобі походь! Покажи лице! Покоїд. Покажи глице, поїдь! Покажи лице, блять! А це дітей кої Покажи лице, блять, взнав внизу. Виїжджай, я сказав, їди звідси. І ти, дій, діти звідси. Проїжджай. Проїжджай. Я сказал, проезжать. Мне похуй, понял? Мне похуй! Мне похуй! Попробуй, попробуй! А то шо от меня? Заберите его! А то хуй без виц, пидорас! И мы в маску, блядь, в вашу черту! Маск не удет, Не проводит, сука! А бач заехал, уже сдарил! И мы маску, сука! В районе 19 часов мое подразделение несло службу по охране общественного порядка на посту при въезде в город Славянск. Данное подразделение там находилось по распоряжению штаба АТО, в котором сказано, что у нас на территории области проводится контрдиверсионное мероприятие. В районе 19 часов подъехала колонна машин из 13 машин с неизвестными лицами. Начальник города Славянска предложил данным людям пройти, пересечь данный блокпост, согласно инструкциям, которые распространяются в зоне проведения АТО. То есть предъявить документы, удостоверяющие личность, и предоставить автомобильный транспорт к осмотру. Люди отказались это делать. При этом вышел народный депутат Поросюк и с угрозами, с матом начал оскорблять сотрудников полиции и пытаться своими действиями спровоцировать э, драку. После того, у него одного это не получилось, он дал команду своим э, людям, которые прибыли вместе с ним в колонии. Они вышли и, по сути дела, господин Поросюк возглавил нападение на сотрудников полиции. У одних пытались забрать оружие, других просто народный депутат Поросюк отталкивал, всячески провоцировал конфликт, драку, показывал свое образное удостоверение депутата. При этом рукой бил сотрудника полиции в лицо этим же удостоверением. При этом мной было принято решение не применять огнестрельное огнестрельное оружие. Пять сотрудников моего подразделения получили травмы различной степени. Один сотрудник подразделения был сбит машиной просюка. Проезжай, проезжай, Саш, проезжай, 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 проезжай Два сотрудника подразделения получили телесные травмы лица, и два сотрудника тоже были забрызганы слезоточивым газом. Очень серьезные ожоги лицевые. Если бы все было по-нормальному, ну, как сказать, они вели себя нормально, мы бы всех проверили документы, провели досмотр автомобиля и все бы поехали. А просто у них изначально, ну, они не были настроены, им надо было показать свою агрессию, унизить всяческих сотрудников полиции, вы все Донецкие, вы все, все сепаратисты и тому подобное.